Здравствуйте! Итак, паровой ингалятор от бренда Vic. В данном случае это название бренда для Германии и Австрии, а глобально оно звучит как Vicks и принадлежит корпорации Procter Gamble. В линейке бренда продаются лекарства от кашля и ряд средств для ингаляционного лечения дыхания. Согласно штрих-коду, этот товар произведен в Германии. Продукт принадлежит к дешевому ценовому сегменту, однако это никак не повлияло негативно на его качество и тем более не отразилось на достоинствах. Теперь о самой модели. Ее номер W1320. Ингалятор может использоваться дома, на работе или во время путешествий. С его помощью образуются полезные пары ментола. Прибор портативный, поэтому может применяться везде. Для того, чтобы начать его использовать, необходимо заполнить резервуар горячей водой и туда же поместить специальную ароматизированную подушечку. И все, можно пользоваться. При этом будет выделяться полезный пар. Также данный ингалятор может быть вымыт в посудомоечной машине. Состоит он из трех частей: крышка, основание и середина. И чтобы им пользоваться, кроме воды, как я уже сказала, необходимы специальные ароматизированные подушечки. О них я сниму отдельное подробное видео. И как только оно появится на канале, то ссылку я обязательно добавлю в описании и под этот ролик тоже. В зависимости от того, какие подушечки будут использованы, ингалятор может применяться и для детей. В любом случае, подходит он для всех, и для взрослых, и детей старше 3 лет. Однако им не стоит пользоваться более чем 16 часов в сутки, а также производитель не рекомендует задействовать более 2 ароматизированных подушечек в сутки. Ну и вполне логично, что после каждого применения ингалятор стоит вымыть и просушить. Само же по себе использование, как я уже сказала, максимально простое и не требует никаких специальных знаний, умений или навыков. Необходимо открутить крышку и наполнить основание горячей водой. Однако именно горячей, а не кипящей. Внутри основания есть специальная отметка, до какого уровня следует набирать воду. Если набрать ее больше, то она может просто-напросто выплескиваться из ингалятора. Затем помещаем внутрь, то есть закидываем воду, ароматизированную подушечку и закрываем крышку. Все, ингалятор готов к работе и пар можно вдыхать. Больше ничего делать не нужно. Конструкция ингалятора в форме воронки по задумке производителя должна обеспечивать оптимальное сочетание пара и ароматизатора, что в конечном итоге позволит лучше дышать. Ну и теперь, когда с конструкцией мы максимально разобрались, давайте переходить непосредственно к моему опыту использования данного товара. Для начала объясню, почему мы пользуемся именно таким ингалятором. Все очень просто. Тут отличное сочетание цены и простоты конструкции. Цена не просто невысокая, она низкая. И это, если честно, явилось для меня полной, но очень приятной неожиданностью. Как правило, такие приборы, как ингаляторы, стоят немало. Конечно же, все зависит от конструкции, но тем не менее это так. Здесь же изделие очень дешевое, вот прям очень, но при этом без каких-либо негативных последствий для качества, хотя об этом чуть позднее. Так что цена была одним из первых факторов, который выделил этот товар среди всех остальных. Ну и второй важный параметр – конструкция прибора.
На мой взгляд, она тут максимально простая, но вряд ли стала от этого неэффективной. Во всяком случае, я так не считаю. Поскольку я покупала ингалятор в первую очередь для ребенка, то мне было важно, чтобы он не был громоздким, не вызывал страха и не требовал долгой подготовки, ведь иначе малыша трудно было бы приобщить к подобному занятию. И при этом прибор компактный, много места не занимает, и это справедливо как для хранения, так и для применения. Тут нет никаких пугающих ребенка элементов, например, маски для лица, никаких ручек, тумблеров и рычажков. Все максимально просто, функционально и не усложненно. Поэтому такая воронкообразная форма пришлась мне очень по душе. Далее о материале, а именно о пластике. Пластмасса тут хорошая и качественная. При неоднократном контакте с горячей водой она никак не изменилась, не треснула, целостность поверхности не нарушена, и цвет остался таким же белым, как был в начале. Никакой желтизны, к примеру, я тут не наблюдаю. Ну и естественно сказать о запахе, ведь это ингалятор, а значит, он будет находиться максимально близко к носу. Так вот, эта пластмасса абсолютно без запаха. И так было изначально. А это о многом говорит. И уж точно свидетельствует в пользу отличного качества пластмассы. И со временем положение не изменилось. Ни от горячей воды, ни от использования ароматических подушечек, ни от хранения, ни от чего-либо еще ингалятор не стал хоть чем-то пахнуть. Так что он отлично подходит для детей, ведь угрозы для дыхания не несет изначально. Теперь об уходе, а точнее о мытье прибора. Оно проходит максимально быстро и легко. Просто ополоснуть основание занимает буквально считанные секунды, ведь там нет ничего, что надо было бы часами оттирать или надраивать до блеска. Поскольку посудомоечной машины у меня нет, то ничего о мытье ингалятора в ней я сказать не могу. Но так как это и правда до чрезвычайности дело легкое и быстрое, то и простой воды из-под крана достаточно. И прибор все это отлично переносит и никак не страдает и не деформируется. Ну и последнее, на чем я остановлюсь, так это на том, когда и как именно мы использовали данный ингалятор. Однако это вовсе не означает, что такое подходит всем и каждому. Как и всегда, я настоятельно рекомендую до того, как использовать этот ингалятор, проконсультироваться с врачом. Это поможет избежать нежелательных последствий и уж точно не навредит. Так как я не являюсь врачом, то здесь я делюсь только своим опытом и не могу предсказать, как все будет протекать у других. И здесь мнение профессионала, конечно же, не будет лишним. Ну а теперь давайте об использовании ингалятора непосредственно нами. Как я уже упоминала, приобретен он был изначально для ребенка и использовался после того, как малыш переболел простудой, но у него остался сухой кашель. В основном кашель был по утрам, но периодически проявлялся и в другое время. И так как этот сухой кашель долго не проходил и сам по себе со временем никуда не исчез, то было принято решение попробовать ингалятор. Сразу скажу, что много часов подряд мы им не пользовались. Чаще всего это было 2 или 3 раза в день, не более 15 минут за раз. Наливали горячую воду и опускали туда ароматическую подушечку. А потом ребенок дышал этими парами. Причем
он спокойно мог держать ингалятор в руках, так как через пластмассу руки совершенно ничего не обжигает. Пластмасса может стать теплой, но не более того. Ну и в принципе вода постепенно остывает, так что я не вижу никакого смысла в ингаляции длительностью более 15 минут, так как эффект уже совсем не ярко выражен. После того, как указанный промежуток времени прошел, ингалятор оставлялся в сторону до следующего раза. В течение дня мы пользовались только одной ароматической подушечкой. Так что, если ребенок дышал паром не один раз в день, то мы ее не меняли. Просто заново заливали ее горячей водой и использовали повторно. Испарения по-прежнему были насыщены ментоловым запахом, а значит и потребности каждый раз использовать новый ароматизатор тоже не было. И дело тут не в экономии, а в разумном употреблении. Ведь сеансы у нас были совсем недолгими. Ну а под конец этого ароматического лечения мы перестали давать малышу напрямую дышать паром над ингалятором, а стали оставлять его в комнате на ночь. То есть ребенок не дышал прямо над прибором. В то же время, если подушечку, пусть и пару раз использованную, залить горячей водой, то она продолжала источать аромат. И вот такую своеобразную аромалампу мы использовали на всю ночь в детской комнате. Оказалось, что это очень удобно. С одной стороны, допустимый порог в 16 часов никоим образом не был превышен. А с другой, ребенок, сам по сути ничего не делая, дышал полезным воздухом. Вроде бы терапия, а в то же время никаких дополнительных действий или процедур. В общем, мы придумали ингалятору еще и вот такой способ применения. Ну а теперь подведем итоги. На мой взгляд, данный товар оказался очень хорош. Он дешевый, но при этом качественный. Небольшой по размеру, но функциональный. Занимает мало места и неприхотлив в уходе. Подходит большому количеству людей. Легок в эксплуатации и не требует специальных навыков. Не представляет опасности при правильном использовании. С ингалятором можно контактировать напрямую и опосредованно. Не имеет срока действия при соответствующем обращении. В общем, как ни крути, одни положительные моменты. Так что я с уверенностью рекомендую данный товар к использованию.